Всех приветствую, дорогие пользователи YouTube. Меня зовут Эмиль, и я сегодня решил сделать видеообзор на аромат Ascendant от компании Oriflame. Мужской аромат в концентрации туалетная вода. Объем 75 ml. Смотрите, мне аромат очень нравится. Я сам пользуюсь ароматом уже 3 месяца, да, его мне подарили. Начнем с флакона. Смотрите, абсолютно удобный, красивый, затемненный стеклянный флакон. Очень удобно с собой брать или носить где-то в сумке, на работу. Крышка здесь пластиковая, толстый такой пластик с логотипом компании Oriflame. Здесь все сделано очень красиво, очень аккуратно, очень лаконично. Просто идеальный флакон для мужской парфюмерии здесь. Сам аромат выпущен, если не ошибаюсь, в 2007 году. Относится к группе древесно-фужерные. Здесь верхние ноты бергамот, кардамон, имбирь, мандарин и фенхель. Есть еще грейпфрут. Средние ноты лаванда, розмарин, артемизия. А базовые ноты ваниль, бобы тонко, кедр и ветивер, кипарис. По моим ощущениям, это очень красивый, благородный, именно классический мужской аромат с современными какими-то акцентами. Например, почему так я говорю, здесь очень мощный блок из зеленых трав и растений, каких-то специй, такие как артемизия, фенхель, розмарин. И знаете, будто бы здесь есть абсент, да, есть как будто бы абсент или полынь, потому что очень такой, есть что-то составляющее очень зеленое, очень объемное, что-то бальзамическое, абсолютно красивое, солидное, даже немного мистическое. Да, что-то есть такое звучит. Мне очень нравится аромат, как бы не банальный, абсолютно он выделяется из мужской продукции компании Oriflame. Он не характерный для сетевой парфюмерии, абсолютно достойный. Здесь, как я уже ранее говорил, очень вкусные, ароматные, душистые зеленые травы, именно зеленые травы, но это не банальная скошенная трава, а очень красивые ароматные специи, но они как бы облиты сиропом, ванильным сиропом, очень, что делает его красивым. Но здесь ваниль не кондитерско-сахарная, а довольно острая, цитрусовая, перченая ваниль, мужская очень. Только к ближе базе что-то древесное можно уже услышать, потому что здесь есть кипарис и кедр, но это значит более кедровый, да, что-то карандашно-сухой, древесное, тоже очень красивый и очень мужской. Я не знаю, аромат еще продается или его уже сняли с продажи, но очень достойно, я очень впечатлен, очень мне аромат нравится. Что касается здесь технической характеристики аромата, стойкость просто отличная. С утра до вечера это запросто. От 12 часов, от 6 до 12, даже до 20 часов, можно сказать, есть стойкость. Шлейф тоже довольно заметный, особенно первые 2-3 часа, абсолютно заметный шлейф. Такой заявляющий, мужской, как я уже говорил, классический, это в хорошем смысле старомодный аромат с современными акцентами. Он не создан для того, чтобы создать образ современного ванильно-карамельного сексуального образа, какого-то метросексуала, а нет, он просто солидный, сдержанный, очень элегантный,
Аромат для мужчин, кому за 30, можно сказать. Да, на таких мужчинах он очень будет смотреться гармонично и органично. Рекомендую абсолютно всем мужчинам, которым нравится тандем ароматных трав, ароматная ваниль, плюс еще пряная бобы тонкая, потому что на базе здесь бобы тонкая и кедр. Да, на одежде они остаются в конце. Очень красивый аромат, абсолютно всем рекомендую. Если у вас был тоже аромат, тоже, пожалуйста, поделитесь впечатлениями. Мне очень интересно будет это читать. Всем добра, всем до свидания, всего хорошего.